Чемпионат Украины по ралли 2006 года стал 13-м по счету. Но если тогда, в 1994-м, в двух этапах принимали участие пара десятков базовских восьмерок, то за 13 лет все изменилось. Чемпионат стал семиэтапным, машины полноприводными, а гонщики профессиональными. В итоге прошедший сезон оказался интереснее, чем даже мировое первенство в ВРС. Впрочем, что говорить. Давайте посмотрим, как это было. Главными генераторами новостей были, как водится, топ-команды. Маккофе, Эйс Рейсинг, АТ Ралли, Кофейники радикально обновили свой технический парк, подготовив на французском ателье Гатма два новейших Лансер Evolution 8. Один из них предназначался недавним дебютантом ралли, экипажу Валерий Горбань и Евгений Леонов, которые провели три предыдущих сезона на киткаре ВАЗ-2112 и выиграли на этой машине все доступные украинские титулы плюс один из зимних снежных этапов чемпионата России. Вторая «восьмерка» досталась самому титулованному из действующих украинских экипажей Александру Солюку и Леониду Косинчуку. Это событие стало огромной радостью для поклонников таланта Александра Петровича, который вернулся в строй после тяжелой аварии во время летних тестов на киевском автодроме «Чайка». Его сын Александр Солюк-младший в компании бессменного штурмана Александра Горбика пересел с дважды чемпионской «Лады-112» на трижды чемпионский «Лансер-Эва-7», ранее принадлежавший его отцу. В итоге команда Макофи стала первой украинской раллийной конюшней, заявившей в чемпионат страны три новейших полноприводных автомобиля. Не отставала от Макофи и молодая, но весьма амбициозная команда Ace Racing. Ведомая своим лидером Глебом Загорием, асы безапелляционно заявили о лидерских амбициях, выставив для участия в чемпионате Украины одну из быстрейших в Европе машин – Mitsubishi Lancer Evolution 9. Компанию первому экипажу команды Владимиру Петренко и Глебу Загорию составили Вадим Мордовин, Виталий Нельга и Сергей Перец, Кирилл Несвит на Mitsubishi Лансер разных эволюций. Забегая вперед, скажем, что состав команды Ace Racing по ходу сезона претерпевал значительные изменения, хотя основную ударную силу неизменно составляли Петренко и Загорий. Несмотря на несколько меньший внешний блеск, грозную силу представляла из себя еще одна киевская команда АТ-ралли, ее первый экипаж Андрей Александров, Алексей Тамразов, к началу сезона 2006 подготовил новую модификацию Subaru Impreza VRX STI Spec C N11, которая гордо несла на своем борту чемпионскую единичку. Такая же Subaru под управлением Юрия Протасова и Александра Скотчика дополнила состав команды. Четвертой силой, от которой можно было ожидать высоких результатов в сезоне 2006, была команда Foxtrot Rally Team. Ее состав – два Mitsubishi Lancer 8 эволюции под управлением Валерия Разумовского Игоря Султанова и Юрия Шаповалова Любомира Шумакова. Последние, сменив в автомобиль, провели зимой ряд тренировок и приняли участие в нескольких этапах чемпионата России, приобретя немало полезного опыта. Стартовал чемпионат необычно. Открывающим этапом стала ралли Стара Фортеси, проходящая в каменце подольск Было в этом, кстати, нечто символичное. Первый спецучасток нового чемпионата прошел по брусчатке исторического центра Каменца. Боевые автомобили, пролетающие по узким, по европейски ухоженным улочкам в сторону старой крепости, создавали просто феерическую картину. Дюжина полноприводных машин класса N4 закончила ралли абсолютно по-разному. Так лидер Фокстрота Валерий Разумовский и киевлянин Виктор Халявка на Subaru Impreza сошли на первых же допах. Проводивший последнюю гонку на семерке Александр Салюк-старший кончил машину на Суд-9, подвел редуктор. Первый блинкомом, Во-первых, не восстановился еще после аварии прошлого года. Вот. И отказал задний редуктор. Обидная поломка мотора на предпоследнем допе не позволила финишировать Сергею Перцу. А улыбнулась удача Андрею Александрову. Который выжив из техники все возможное опередил на финише Владимира Петренко на 1,1 секунды. Тройку призеров замкнул Юрий Шапова. Мы все задачи выполнили. Все у нас получилось хорошо. У нас хороший быстрый автомобиль. Мы на нем быстро поехали. В экипаже был здоровый микроклимат. Была интересная борьба сегодня, как у нас с другими соперниками, так и со стороны. На некоторых было интересно посмотреть. Гораздо проще оказалось определить победителей в младших классах – двухлитровом А3 и 1600-кубовом У2. В первом, как всегда, не было равных Александру Солюку-младшему, проводившему свою последнюю гонку на вазовском киткаре. Саша привычно объехал не только одноклассников, но и многих полноприводников, финишировав четвертым в абсолютном зачете. Кто мог знать тогда, что именно эти пять очков станут решающими при подведении итогов сезона? Традиционным был и лидер в классе У-2, Конечно же всех конкурентов объехал экипаж Руслан Кучер Сергей Коваль, привезя ближайшему из преследователей без малого 6 минут. Этап сезона Ралли Чумацкий шлях, традиционно проходящий в Херсоне, был и похож, и не похож на первый. Вновь Александр Салюк младший одержал победу, только теперь уже не в классе, а 3, а в абсолюте. Пересев на отцовский лансер, Саша буквально понесся по трассе, демонстрируя не только невероятную скорость, но и трезвый расчет. Практически ни в чем не уступал ему Андрей Александров, но до победы главному субаристу страны не хватило жалких 80-х секунды. Честно, красиво, быстро выбрал победу, он был очень быстро, справедливость есть. Быстрее я бы не смог поехать последних два допа. Я их ехал как последний раз в жизни. Я хотел отвести Андрею полминуты. Я знал, что у него небольшие, ну, может, и большие проблемы с техникой. Но полминуты отвести было тяжело. Но каким-то таким чудом все-таки у нас вышла И разница в 8 десяток – это фантастика. Третье место на подиуме занял также дебютировавший в полноприводном классе Валерий Горбин. Великолепный результат для Маккофи, на фоне которого достаточно высокое четвертое место Владимира Петренко казалось едва ли не провалом. Из откровенных же разочарований херсонской гонки отметим вторые подряд сходы Юрия Протасова, Валерия Разумовского, Александра Салюка-старшего и Сергея Перца. Кстати, авария последнего оказалась настолько серьезной для пилота и машины, что Сергей больше не принял участие ни в одном этапе чемпионата 2006. Немногочисленный пилотон в классе У2 вновь не смог ничего противопоставить лидеру Руслану Кучеру. А вот класс А3, лишивший своих многолетних фаворитов Салюка и Горбани, порадовал зрителей настоящей тригой. Экипажи Сергея Сергеенко, Натальи Франчук и Вадима Трутнева, Ивана Данилишина на финише разделили те же самые 0,8 секунды, что и победители в Абсолюте. Дебютантами сезона могут быть не только пилоты или машины, но и трассы. Прошедший в ивано и Галиче третий этап чемпионата, ралли Трембита, появился в украинском календаре впервые и сразу же оставил самое благоприятное впечатление у пилотов и болельщиков. Ну, трасса немножко, на мой взгляд, ставит результат в зависимости от мощности двигателя. Трасса очень сильно нравится, хорошая, только потому что она новая, это уже как бы ей большой плюс. И всем интересно, кто бы что не говорил там. Очень скоростная трасса с каменистыми местами покрытием оказалась чем-то неожиданной для многих пилотов. И в первую очередь для обоих соляков. Перебитый камнями рычаг задней подвески вывел Александра младшего из борьбы. Недолго сражался и его отец, впервые за много лет карьеры уложивший лансер на крышу. В итоге пара победителей оказалась той же, что и в Каменце, только в другой последовательности. Первым финишировал Петренко, вторым Александров. Третьим стал впервые в сезоне доехавший до финиша Разумовский. Блестящий пилотаж, особенно на второй день гонки, демонстрировали Горбань и младший Протасов. Однако четвертый результат Валерия после финиша был опротестован и аннулирован, после чего эта строчка протокола досталась Юрию. В классе А3 на этот раз первым стал Вадим Трутнев на ВАЗ-2112 примерно на 8 минут опередивший ближайших одноклассников Валерия Марголенко на Хонде и Сергея Сергеенко на «Ситроене». Те технические проблемы, которые нас преследовали всю гонку, несовместимы с жизнью просто. Поэтому назвать даже удачей то, что мы сюда доехали, это ничего не сказать. Класс У-2 вновь не подарил неожиданностей. Руслан Кучер сделал третий подряд шаг к очередному чемпионскому титулу. Экватором раллиного чемпионата стала любимая и зрителями, и пилотами львовская гонка – ралли «Галиция». Именно здесь стало понятно, что за чемпионский титул по-настоящему бороться будут три экипажа – Салюк Горбик, Петренко Загорий и Александров Тамразов. Для последней гонка закончилась крайне неудачно. На самом последнем допе Андрей зацепил лежавшее на обочине бревно и сошел с дистанции. А вот Салюк и Петренко закончили гонку соответственно первым и третьим, укрепив таким образом свои лидерские позиции. Доволен результатом вполне. Ну, с учетом того, что вчера были проблемы с электроникой, автомобиль вообще не ехал. Напряжение до последнего скоростного участка, вот это я считаю настоящими гонками. Мне очень понравилось. В их борьбу на этот раз активно вмешался Валерий Разумовский, для которого Карпатская трасса всегда была одной из любимых. Более того, до последнего спецучастка дело и вовсе шло победить победе Днепродзержинца. Однако пробитое незадолго до финиша колесо подарило первенством младшему Солюку. Мы не знаем, что произошло. Просто в какой-то момент наша машина стала водить в сторону, переднее левое колесо спустило. А чем дальше мы попали как раз на дачный участок, где очень рваная трасса. Она спустила там полностью, и километров 6, наверное, мы ехали без переднего левого колеса. Учитывая затыки, там ехать было очень сложно. Еще одним приятным моментом львовской гонки стало участие в ней по-настоящему сильного европейского экипажа. Благодаря международному статусу гонки в ней принял участие польский экипаж Томаш Чопик Лукаш Вронский. В рамках программы сотрудничества с командой Ace Racing чемпионы Польши по ралли выступали на Mitsubishi Lancer EVO 8, подготовленном в ателье Stets Rally Art. Поляки с первых же допов показали класс, поехав очень быстро. Однако пойманное на обочине дерево разворотило автомобилю переднее левое крыло, и потеря времени привела к тому, что Чопик откатился лишь на четвертое место Абсолюта. Впервые за долгое время в восьмерку абсолютного засчета не попал ни один моноприводный автомобиль, хотя борьбы хватало и там. Со сходами лидеров класса А3 Вадима Трутнева, Алексея Яновского и Валерия Марголенко победу одержал Юрий Яковенко на Peugeot 206. И лишь очередная победа Кучера в классе У2 стала предсказуемым событием. На этот раз более чем детальное послефинишное обследование автомобилей лидеров не привело к каким-либо дисквалификациям. Однако награждение победителей из-за затянувшейся процедуры технического контроля пришлось отложить, а затем и вовсе отменить. Еще один этап, дебютировавший в календаре 2006 – Черновицкая Буковина. Восхитительная трасса, проложенная по узким гравийным дорожкам перевалов Шурдин и Немчич, вызвала бурю восторга угонщиков. Скорость, опасность и техника пилотажа сочетались здесь в равной мере. Очень интересные спецучастки с ездовой точки зрения, со штурманской, со всех точек зрения. Душа просто поет, потому что скоростные участки действительно заслуживают очень э, большого внимания. Настоящие раллийные скоростные участки, которые не могут не понравиться э, спортсменам. Лучшее, лучше, что, здесь, что есть в чемпионате Украины, это, конечно, вот эта гонка. Лишь период отпусков стал причиной того, что болельщиков на черновицкой гонке было несколько меньше, чем обычно. Но те, кто предпочел морские курорты, впоследствии не раз пожалели. Интереснейшая гонка, победителем которой вновь стал Александр Салюк-младший, смотрелась на одном дыхании. Удачное выступление Андрея Александрова, второе место, позволило киевлянину остаться вровень с захватившим лидерство в чемпионате с Солюком. Петренко же постигла относительная неудача. Поломка турбины вынудила экипаж буквально плестись по одному из допов. Проигранное в результате время позволило асам занять лишь шестую строчку итогового протокола. Впрочем, положение Владимира в чемпионате пилотов осталось по-прежнему неплохим. Отставание от Солюка-младшего составило всего два пункта. Тройку же абсолюта на ралли Буковина замкнулся Люк Старший, впервые в сезоне попавший наконец на подиум. У меня за два года это третий финиш. Вот. И я считаю, он неплохой. Третье место, мы очень довольны. Гораздо хуже закончилась эта гонка для третьего экипажа команды МакКофе – Валерий Горбань, Евгений Леонов. Авария на скользком гравии привела к тому, что автомобиль пришлось восстанавливать целых два месяца. А вот для Юрия Шаповалова все сложилось не так уж плохо. Пробитое на одном из допов колесо всего лишь навсего не позволило ему побороться за подиум, но финишировать он все-таки смог. Ситуация же в младших классах выглядела несколько непривычно. В классе А3 результат гонки стал относительно предсказуемым. Тройку составили Вадим Трутнев, Алексей Яновский и Валерий Марголенко. А вот класс У2 наконец-то дождался схода своего бессменного лидера Руслана Кучера, у которого за три допа до финиша отказала коробка передач. В итоге первую победу в сезоне одержал экипаж Владимира и Сергея Трубиных. Получившая статус этапа Кубка Восточной Европы по ралли, ялтинская гонка сопровождалась совершенно объяснимым ажиотажем. Ведь уровень ее организации, как показал предыдущий сезон, может и должен быть очень высоким. Так оно и вышло. Множество зарубежных экипажей, массовое освещение гонки в СМИ, красивые горные пейзажи, извилистые серпантины – все это делало гонку ярким, захватывающим зрелищем. И результаты оказались под стать процессу. Во многом это предопределили массовые сходы лидеров – Александрова, обоих Солюков, Горбаня, Разумовского, Протасова. Не обошли стороной проблемы и Владимира Петренко. За 5 километров до финиша первого допа сломалась турбина, а потом два ехал без турбо и на сервисе поменяли. Но он сумел добраться до финиша целым, невредимым и первым, возглавив таким образом личный зачет чемпионата. Замкнули же тройку призеров ялтинской гонки экипажи, редко бывающие среди лидеров. Так второе место досталось прошлогодним победителям Кубка Лиманов Адеситам Игорю Чуповскому и Андрею Николаеву. Третьими же сенсационно финишировали самый молодой из пилотов полного привода Андрей Небесный и его опытный штурман Сергей Ведерников. В классе У2 с очередной победой Кучера чемпионат фактически завершился. За одну гонку до конца сезона Руслан стал недосягаем для соперников. Похожей была ситуация и среди двухлитровых машин. Сходы Алексея Яновского и Юрия Яковенко фактически открывали Вадиму Трутневу дорогу к титулу, а Валерию Марголенко ко второму месту в своем классе. Ситуация, сложившаяся перед финальным этапом чемпионата, вновь прошедшим в Черновцах, только ралли называлась не Буковина, а Золотая осень Карпа. была проще некуда. На титул в абсолюте претендовали трое лидеров – Салюк, Петренко и Александров. Изюминка ситуации заключалась в том, что победа в гонке приносила любому из них титул. Второе место – серебро, а третье – бронзу. Иными словами, каким ты финишируешь в этой гонке, таким будешь и в чемпионате в целом. Напряжение перед стартом можно было буквально потрогать руками. И на первое место выходила не только надежность техники, но и крепость нервной системы участников. Первым потерял шансы на чемпионский титул Петренко. Пробитое на четвертом допе колесо привело к потере целой минуты. И хотя экипаж продолжал гонку, показывая блестящие результаты на отдельных допах, все понимали, если у младшего Солюка не возникнут технические проблемы, догнать и перегнать его не получится. Так оно и вышло. Саша без проблем добрался до финиша первым и впервые в карьере стал абсолютным чемпионом Украины по ралли. Петренко завоевал второе место и титул в классе n 4 Вот где целику аукнулись те самые каменецкие пять очков, набранные на моноприводной машине. Бронза же чемпионата досталась Александрову, который не сумел финишировать в этой гонке, поскользнувшись в одном из скоростных поворотов. Кстати, почти там же, где два месяца назад вылетел в Горбан. Наверное, бывает такое стечение обстоятельств вроде ты ко всему готов, ты готов там, ну, не сделать ни одну ошибку, но какой-то фактор внешний от тебя не включается, и вот он включился, и я все мог ожидать. Но то, что в этом месте со мной может произойти проблема, у меня даже мыслей не было. Я настолько хорошо понимал, как там ехать, что там делать. Ну, может быть, может, очень хотел проехать быстрее всех, и это, наверное, было быстрее, чем нужно, может быть, не знаю. Решивший все свои вопросы Руслан Кучер выехал на эту гонку на арендованном Ситроен. Но и в новом для себя классе сумел опередить всех соперников. Впрочем, на результаты чемпионата в классе А3 это никак не сказалось. Первым стал Трутнев, вторым Маргулин. Титул уже в командном зачете завоевала Ace Racing. За ней расположились МакКофи, Фокстрот, Автотехнология Рейсинг Холдинг и Одесса Драйвер Клуб. Вслед за интереснейшим сезоном неминуемо должно было наступить затишье. Но как бы не так. Уже сейчас, в ноябре-декабре, ясно, что следующий чемпионат будет еще ярче и интереснее. Вот лишь некоторые из новостей, а иногда и слухов, которые сами по себе дают огромную пищу для прогнозов. Вновь тремя экипажами будет представлено МакКофе, однако, как поговаривают, один из автомобилей будет совершенно новым, вероятно, Лансер Эва-9. Семерочка уже как бы у нас в команде немножко отжила, поэтому мы хотели бы освежить. И у меня более-менее свежий автомобиль, но ну, Санки уже, естественно, желательно девяточку. Тут что тут скрывать? Если продается семерка, то, естественно, что же можно брать уже девятку, естественно. Не просачивается подробная информация из стана s рейсинг Однако, зная о стабильно хорошем финансовом положении этой команды, можно предположить появление как минимум одной новой полноприводной машины. Ну, состав команды уточнится еще, но пока наметки есть, пока не буду о них говорить. Две новых Subaru в спецификации Impreza rx STI Spec C N12 готовит AT Rally. Причем уже сейчас ясно, что тандем Александров-Тамразов распадется на два новых экипажа. Более того, не исключено и появление на полноприводном автомобиле Руслана Кучера, который в этом случае моментально должен войти в число претендентов на медали. Хотелось бы поехать на полном приводе. Если бы получится найти денег под это, в общем-то, то было бы очень интересно. Потому что там хоть какая-то борьба, потому что здесь уже, как бы, я даже не вижу для себя, как если не будет ничего, то я вообще не поеду. Нельзя забывать и еще двух гонщиков, которые могут стать авторами настоящих сенсаций. Это феноменально быстрый, но нестабильный Юрий Протасов и опытный мотокроссмен Степан Мазур, которому не хватает только раллийного наката. Ну, машина, наверное, скорее всего, первую половину сезона точно останется та же. Будем на ней же бороться, просто вот поедем в таком виде, в котором она была в камень подольске там покупаем на нее другую подвеску, другие тормоза, чуть другие настройки, компьютер дифа, ну, то, чего не хватало, скажем так, ага. весь сезон. И исходя из этого, будем уже смотреть, на что нам там претендовать в этом чемпионате. Ну, однозначно будем бороться за лидерство. А как оно будет получаться, это уже вы будете за этим наблюдать. Ну, следующий сезон. Пока сейчас готовлю технику. Есть 4 месяца у меня. Я полностью, я же ездил на Фокстротовской машинки, вот четвертый номер, если помнить. Сейчас у меня все, команда будет желтый цвет. Я перекрасил уже машинку, это прописная моя. Техничка готовлю, консультируюсь. Вот с Петровичем сейчас много почернул информации у Розумовского. Пока чисто технические вопросы решаю. Наверняка появятся новые пилоты из Одессы, из запада Украины. Да что там говорить? Ждать осталось недолго. Чемпионат 2007 стартует уже в апреле и вновь в Каменце-Подольском. Там и увидимся.